Скажи мне еще раз, что ты сделаешь, если я тебе мороженое куплю? Куплю косметику. Ага. И когда стану взрослым, куплю косметику, Ага. потом, Что? Да я не снимаю. потом Я не снимаю, Миш. потом я сразу заплачу деньги и куплю ее. Косметику мне купишь, да? Да. Спасибо, ты такой щедрый. Я уже жду не дождусь, когда ты взрослый станешь, Миш. Ой. Ну, никогда не поздно все исправить, это, во-первых, и вступить в расторопшинскую банду. А во-вторых, я же всегда хэштег ставила расторопшинская банда. И сейчас, короче, он не переходит. Потому что кто-то в теневом бане. Как они достали, блин. Миша, а что ты сделал, когда вот эти сухарики поел? Выкакал. Какал. Девочки, да это же находка. Отруби, да еще и с расторопшей. Боже, почему я этого раньше не видела? Круто. Покажи, как ты радуешься, что встал утром и пошел в садик. Никак. Почему? Отстань. Ну отстань, мама. Отстань. Миш, там шмель. Где? Доброе утро, девчат. Во-первых, я хочу сказать огромное спасибо всем, кто вчера проявил активность и помогает мне выйти из тени, ставит лайки, пишет комментарии. Вас очень много, я вижу каждого. Спасибо вам большое. А во-вторых, кому не сложно, перейдите, пожалуйста, на мою вторую страничку Bliss Азия. Я там провожу опрос по поводу лотерейки. Я уже недавно